Добрый вечер, всем приятного просмотра. С вами, как всегда, Василий Мальенко и продолжение видеосъемочки комната сакуры. Вот. Как выяснилось, сакуры на самом деле не японские, а китайские. Вот. Я потом название видео там забыл немножко, как называется. Там что-то с Китаем связано. Название именно этой росписи. Да, ну пока что как такой, как трафаретный вариант. Будем так называть это. Все перемычечки, все бабочки, все листочки мы потом подвяжем к телу. Вот, к веточкам, чтобы фазаны тоже там будут роспись сегодня. Уже начал немножечко, если так посмотреть. У нас будет золотой фазан. Вот такого красивого розового, не красного, даже такого оранжево-красного цвета. Или правильно, красно-оранжевого. Вот. Попробуем темным, таким темно-оливковым, наверное, покрасить. Или оливково-песочным покрасить листву, бамбук. Вот. И тогда тоже вот начинаем разрисовывать пионы. Так що залишайтесь з нами, далі буде.